самое начало войны оказалось самым тяжелым. Малой крови на чужой территории не получилось, а получилось так, как было. Но тем выше слава этой победы, когда в подмосковных лесах в октябре 41 года в Москве жило 4 миллиона человек, дорогие друзья. В ополчение ушло 800 тысяч. Каждый пятый москвич или москвичка ушли на войну. И можно много говорить о Москве, можно и москвичах, можно их не любить, но цифры упрямая вещь. Каждый пятый москвич и москвичка, обиженные жизнью, многие из них, многие попали под колесо репрессий, но эти люди забыли об этом, встали и пошли защищать свою родину. И первая песня нашего концерта – это песня посвящения нашим с вами родственникам, московскому ополчению 41-го года, когда стоял пустой город, и по его улицам раздавались гулкие шаги людей, которые неумело старались идти в ногу и думали о том, что дома остались их близкие, но то, зачем они ушли, было гораздо важнее. Под листопада перешепот палевый, под осени волшебные торжества. Уходит на войну Москва Цветаевой, уходит Пастернакова Москва. И Репины, и Дуты, и Гелеровские, торжественный и неумелый строй. И затихают улицы московские, наполнив ожиданием воздух свой. Уходят из страны и опоясаны веселые, смешные чудаки. И затихают тополи и ясени, и двери, и трамвайные звонки. Уходят неуемные и скромные все, получившие звание солдат. Ведь сказано: вставай, страна огромная, собой причистенка Арбат. Уходят не за званием, не за славою, а потому что стало нелегко. Уходит Агранович с Акуджавою, Ваншенкин, Исаковский, Михалков. Ведь тех, кто были прежде, перебили. Сил не хватило, веры и ума. Ведь против нас сегодня Гёте с Шиллером, и Вагнер, и Бетховен, и Риман. Идут волоколамками, таганками бемоль, санскрит и римские права. И будут их давить под Вязьмой танками, и в контратаках шмайсерами рвать. И мерзлая земля, взрывов мятая, примет творческие их пути. Идут, но все же в мае 45-го Берлину в ополчение пойти. Вставай, страна огромная, вставай, на смерть любой. С вашей низкой силой темной, с проклятой.